Сам-то тоже герой. Ай, богатый купец. Какой там? У матери лавка. У него ничего нет. Торгует от нее по доверенности. Венчается раба Божия Екатерина, рабу Божию Тихону, во имя Отца и Сына и Святого Духа. А дихой-то Савёл Прокофьевич 30 000 дает. Одно слово благодетель. Опекун. Счастье какое Капановин пригонит. Вся и надежда приданная. Первую ночку сынка вам и дочку. Ой,
А знаешь, как я у маменьки жила? Встал я, бывало, рано. Коли летом схожу на ключик, умою, водиц с собой принесу и все-все цветы в доме полью. У меня тоже цветов было много-много. И до смерти я любила в церковь ходить. Точно я, бывало, в рай попаду. И не вижу никого. И времени помню. И не слышу, когда служба кончится. Точно как это все в одну секунду было. Маменька говорила, что все, бывало, смотрят на меня. Что со мной делается? А какие сны мне снились? Какие сны! Или храмы золотые, или сады какие-то необыкновенные. И все поют невидимые голоса, и кипарисом пахнет. И горы, и деревья не такие, как обыкновенно, а как на образах пишут. А то будто я летаю. Так и летаю по воздуху. Последние времена, последние, по всем приметам последние. Еще у вас в городе рай, тишина, а в других городах шум, беготня, езда непрестанная. Народу так и снует, так и снует. Один суд, другой туда. Оттого у вас тишина в городе, матушка Марфа Игнатьевна, что многие люди, вот хоть бы вас взять, добродетелями, как цветами украшаются. Оттого все и делается прохладно, да благочинно. Какая. Я у вас завял совсем. Знаешь что, Катя? Пойдем вместе в гостиную. Да я б тебя и не просила. Да меня-то одну маменька не пустит. А мне нужно.
скажи, что тебе холста надо купить. Обманываться я не умею. Скрыться ничего не могу. И я не обманщица была. Благодетие, матушка, благодетие. Да выучилась. Вечество, все народ благочестиво, добродетели немногими украшают. У нас весь дом на том держит. Я так довольна, так довольна, по самое горлышко. Чай не нам носить после. Антикс выпивал. Печка! Ей-бог, ваш степенство, тебе в убыток. Все, что прикажете? Да. Хороша. Их ты, кудряш, на девок-то. Ну уж. Ха-ха-ха-ха.
лисенок бы пять. Взять к ней в придачу. Покорнейше благодарим. И самому торговать можно. Oh.
Воспитывали нас родители хорошо. Меня отдали в коммерческую академию, а сестру в пансион. Да оба вдруг и умерли в холеру. Так я сиротой и остался. Потом я слышу, что и бабушка здесь умерла. И оставила завещание, чтобы вы нам выплатили часть, какую следует. Ежели будешь ко мне почтителен. Ладно. Живи у меня. Делай, что прикажут, а жалование, что положу. Однако, позвольте, дядюшка, как же... Может, я в такое расположение приду, что тебе миллион дам. Как торговля? Торгуешь, а пользы не на грош. Так время, маменька, за товаром. Сама знаю. Когда скажу, тогда и поедешь. Хорошего-то хозяина и на гнилой товар покупатель. И цена настоящая есть. Ну что не ешь? Если как та родительница, что и обидное скажет, так я думаю, можно перенести. Так когда ж я, маменька, не... С тех пор, как женился, я уж прежней любви от тебя не вижу. Аль жена, что ли, тебя отводит от меня? Уж не знаю. Ты про меня, маменька, напрасно это говоришь. Ты бы, кажется, могла и помолчать, как тебя не спрашивают, что ты выскочила. Уж и обиделась сейчас. Эка важна птица. А ты вспомни, милая, много ли за тобой приданого-то дали? Обещали-то 30 тысяч, а много ли дали? Так не, что, маменька, она виновата. Не заступайся, не обижу, не бойся. Я уж давно вижу, что тебе жена милее матери. Уж не ей ли хозяйкой-то быть? Да смеем ли мы, маменька, подумать? Ну что ж, дождетесь, поживете своей волей, когда меня не станет. А теперь, как я хочу, так и будет. Мои деньги... И воля моя. Да я, маменька, не хочу своей волей жить. Ей-богу, маменька. Да ей... Дурак. Благодарю тебя, Христе Боже наш. Яко насытил меня земных твоих благ. И не лиши меня, Господи, небесного твоего царства. Аминь. Вот видишь, и все за тебя. Заездили вы меня здесь совсем. Хоть бы умереть. Хоть бы уйти отсюда. Куда ты уйдешь?
Ты мужняя жена. Эх, Варя, не знаешь ты моего характера. Уж коли мне здесь опостынет, так не удержит меня никакой силы. В окно выброшусь, в Волгу кинусь. Не захочу здесь жить, так и не стану. Хоть ты меня режь. Мудреная ты какая-то. Бог с тобой. Боги салазки, милая моя, посмотри мне в глазки и поцелуй меня. Мне немного надо, милая моя. 3-4 взгляда. Буду счастлив я. Что ж делать-то, сударь? Надо стараться. Угождать как-нибудь. А я в разгул пошел. Thank you.
завтра за товаром поедешь. Господа Вышний, обремененная грехами многими, молюсь, сокрушенную. Голубчик, ни на кого я тебе не променяю, моего милого. Не разберу я тебя, Катя. То от тебя слова не добьешься. Не то, что ласки, а то так сама лезешь. Лашка, поищи во дворе камень. Да поглаже выбери, да потяжелей. Oh,
Послушай, Кудряш, можно с тобой поговорить по душе? Ты не разболтаешь? Ну, говорите. Не бойтесь. Я ведь здесь ничего не знаю. Ни порядков ваших, ни обычаев. А дело-то такое... Полюбились только его. Ну что ж, это ничего. У нас насчет этого свободно. Заведи себе сам, ты гуляй. А чужих не трогай. А то парни ноги переломают. Этого греха. Никуда не уйти. Напрасно ты от меня скрываешься. Давно уж я заметила, что ты любишь одного человека. Кого же? Назови. Твое имя не назови. Бориса Григорьевича. Да. Успокойся. Погоди. Вот завтра, братец, уедешь, попросим у маменьки позволения ночью в саду спать в беседке. Все и устроим. Я гуляла, так его видела. Вкусный такой. Не говори ты мне про него. Не говори, я и думать-то не хотела. Да и не думай. Кто ж тебя заставляет? Да разве я хочу о нем думать?
Ну что же делать, коли из головы не идет? Я хочу себя переломить. Да не могу никак. А что за охота сохнуть-то? Пожалеет тебя, что ли? Как же, дожидайся. На вот ключ. А в саду за малиной есть калитка. Если увижу, так скажу, чтоб приходил. На что? На что? Не надо. Ты как приедешь туда, сделай так, как я тебе приказывала. Садитесь все. С мужем прощайся. Что ты на шею ты виснешь, бесстыдница? Не с любовником прощаешься? Он тебе муж, глава, в ноги кланяйся. Приказывай жене, как жить-то без тебя? Слушайся маменьку, Катя. Скажи, чтоб не грубилась свекрови. Не груби. Чтоб в окна глаз не пялила. В окна не гляди. Чтоб на молодых парней не заглядывалась без тебя. Не заглядывайся, Катя, на парней. Тише, не уезжай. Ну, возьми меня. Возьми меня с собой отсюда. Куда как весело с тобой ехать-то? Я не чаю, как вырваться-то, а ты тут еще навязываешься со мной. Тише, голубчик. Как бы я любила тебя. Как бы я тебя голубила, моего милого. Ну так возьми ты с меня клятву, страшную, чтобы не смела я не говорить ни с кем чужим, не видеться, чтобы и думать не смела ни о ком, кроме тебя. Умереть мне без покаяния есть. Thank you.
Чиста, чиста. Знаешь, овраг за кабановым садом. Приходи туда уже попозже. Катерина Петровна! Как мне благодарить вас? Кабы вы знали, Катерина Петровна, как люблю я вас. Зачем ты пришел? Ведь я замужем. Ведь мне с мужем жить до гробовой доски. Ведь не замолить мне этого греха. Не замолить никогда. Ваша воля была на то. Нет у меня воли. Твоя теперь воля надо мной. Разве ты не видишь? Ну как? Сладили. Во-во. Пошли бы вы погуляли. А у нас здесь место насиженное. Эх, что боишься ласки? Милая моя, погляди мне в глазки, эх, поцелуй меня. Нас никто не видит, мы с тобой вдвоем. Ты прижмись к груди, эх, мы с тобой замрем. Никто и не узнает про нашу любовь. Неужели ж я тебя не пожалею? Не жалей. Губи меня. Сама я на то пошла. Уж коли я для тебя греха не побоялась, побоюсь ли я людского суда?
Нет! Ой. Красота в вас необыкновенная. А это вы важную штуку придумали. В садовую калитку-то лазить. Оно для нашего брата очень способно. Жила была юна, ша несчастная, един на свете сирота. Ходил и гулял в полночь глухую, тёны поклады би-би-би-бища мы запасигатал. Ходил и гулял в полночь глухую, он погладил би-би-би-бища завсегда. Вот это он ходит, их погладил би-би-бища, вдали глухая полночь бьет. Далеко мы помним, а ты не видишь, по дороге могилы тебе Oh, my friend, I'll hold my mother.
ждали его, а он приехал. Ходил и гулял, спал ночь глухую. Тёна поклады би-би-би-би, чем завсегда. Что ты мучаешься-то в самом деле?
не уйдешь. Надо жить-то так, чтоб всегда быть готовой. И такие же, маменька, у нее грехи могут быть особенные. Я думаю, это она так от природы боится. А ты почем знаешь? Уж разве что без меня. Кается, брат, лучше Катя, то ли в чем грешна. Ведь от меня не скроешь, нет, жалишь. Все знаю. Сердце изорвалось. Не могу больше терпеть. Матушка, тихо. Грешна я перед Богом и перед вами. Не я ли клялась, что не взгляну ни на кого? А знаешь, что я беспутное делал? В первую же ночь я ушла из дома. И все-то 10 ночей я гуляла. С кем? С кем? С Борисом Григорьевич. Прежде, говорят, убивали за это. Взять бы ее да в Волгу бросить. Убить ее мало. Ее надо живую в землю закопать, чтоб казнилась. Thank you.
Куда мне теперь? Для чего мне жить? Мне бы только его едешь? Еду. Сибирь. В контору дядя посылает. Что ж делать, Катя? Надо угождать, стараться. Возьми меня с собой отсюда. Время мне, Катя,
Прощай. Постой. Постой. Дай мне взглянуть на тебя. Последний раз. Ну, будет с меня. Не надо. Не надо. Довольно. Прощай.